Доглянути волосся один із показників жіночої краси та здоров'я. Після літньої пори воно не тільки набралося безліч вітамінів, але й зазнало чимало шкоди. Спекотне сонце, морська вода та інші чинники стають причиною сухого і посіченого волосся. Тож восени потрібно максимально приділяти увагу його відновленню. З чого варто починати розповість професійний перукар-візажист Альона Медведєва. После лета волосы требуют особого внимания, особого ухода и очень большую роль в этом играет наше питание. Лучше, конечно, есть больше фруктов, больше овощей, продуктов домашнего производства. Отказаться от вредных привычек, это тоже очень сказывается на волосах. Можно пропить витамины, можно покупать витамины В3, В6, В12 и добавлять их в маски питательные и втирать в корни. От этого волосы, во-первых, быстрее будут расти и появится более здоровый блеск волосам и волосы будут выглядеть более здоровыми и конечно же мы обновляем стрижку мы подрезаем концы мы э, посеченные кончики очень тяжело восстановить поэтому лучше сделать стрижку заново э, и не бояться отрезать э, там 5 сантиметров 6 сантиметров э, в принципе волосы будут от этого расти только больше Через холодні вітри дощі, а також низьку температуру, волосся випадає вдвічі більше. Однак причиною цього може бути і неправильне миття голови чи невдало підібраний глюбінець. Перукар радить дотримуватися таких простих парад. Волоси я рекомендую мити заприкинути назад головою. Ми починаємо, якщо на волосах є то та сталинг, одразу ми починаємо змивати аткарні. Продвигаемся к макушке и смываем э, водой стайлинг. Потом, когда мы уже смыли стайлинг точно водой, э, мы э, наносим шампунь. Шампунь мы наносим массирующими движениями. От корней, начинаем с висков, движемся э, массирующими движениями к макушке головы. Точно так же мы проходим от э, затылочной части, точно так же двигаемся э, к макушке головы, массирующими движениями. Потом постепенно плавно мы распределяем шампунь по всей длине волос. Смываем проточной водой и по желанию наносим либо кондиционер, либо бальзам. От корней волос точно так же распределяем по всей длине волос. Самую большую часть мы оставляем на концы кондиционера. Оставляем на волосах минуту, две где-то так вот и смываем опять же проточной водой. Выбор расчески играет большую роль в состоянии наших волос, поэтому от синтетических расчесок лучше отказаться. От них волосы электризуются, особенно осенью, когда мы используем шапки, какие-то головные уборы. Эти расчески лучше не использовать. Вместо них лучше брать расчески с редкими зубьями. Это могут быть такие маленькие, это могут быть большие. Лучше, конечно, если это будет расческа деревянная. Она от них менее электризуется волосы, менее повреждаются. Особенно это хорошо подходит для длинных густых волос, которые тяжело расчесать. Также это может быть такая расческа. Все ж таки, чи не найкращим засобом для відновлення пошкодженого волосся, залишаються різні маски та косметичні олії. Однак їх потрібно підбирати індивідуально. Це залежить від самого стану волосся та його типу. Тому для одних підходять професійні косметичні засоби, а інші обирають народні рецепти. Проте є й альтернативні варіанти. из тех, которые подходят всем, это, конечно же, масла, это касторовое масло, может быть, репейное масло, но их лучше сразу подогревать. К ним можно добавлять, опять же, витамины В3, В6, В12. Размешиваем все, наносим на корни волос и плавно протягиваем по всей длине также волос. Это стимулирует рост волос, волосы более становятся крепкими, мягкими, меньше секутся. Единственное, желательно это маски такие делать не каждый день, конечно, ну где-то там раз-два в неделю. Хорошо смываем эту маску шампунем и так, чтобы не оставалось жирного блеска на волосах от этих масел. Можно брать стакан воды, смешиваем со столовой ложкой уксуса или лимонного сока и хорошо промываем волосы. Тепер ви знаєте декілька порад, що допоможуть вашому волосю бути здоровим і красивим за будь-якою погодою.